звук. Думаю, это мне служитель ролика. Сейчас буду снимать, проверять. Попробовал ВДшку надвигать и закатывать. Сейчас сначала все не будет. У меня тут диффузора нет, так что мне вообще просто сниму вот этот расширительный бачок с этих двух болтов. Вот эти 6 болтов сниму. Если это ролик, не ролик, а натяжитель, сам буду менять. Там 3 болта снимать надо будет, пластиковая крышка мешает. Все, ремень скидываю. И все, значит. Минут 40, наверное, займет туда-сюда. И да, тут возможно будет давление. Аккуратно тут снимать все надо, по идее. Будет, сейчас попробую. Все нормально. Отсюда вот сниму. Сейчас все. Одной рукой неудобно. Вот это я пробовал ВДшкой набрызгать. Старый натяжитель просто побрякивал. Поставил другой, тоже бэушный. И вообще свист какой-то появился. Но я думал, он весь в масле. И там песок, всякая херня. Хочу его снять, попробовать. Почистить. А ролик вроде бы сам нормальный. Сейчас буду пробовать снимать. Снял расширительный бачок. Вот ключ на 14. Сейчас решил сначала ремень скину. Вообще убежусь, он ли скрипит или нет. Сюда вставляем и вот так вниз по часовой оттягиваем. Одному неудобно. Сниму, потом включу еще. На радиаторе, на вентиляторе есть места, где пошире, тоже будет удобно. И откручивать одну крышку вон там. Вот дырку подставить и попадать. Приводной ремень снимается 5 сек. Зарядки нет, без ремня завел. Без него тишина. Хотя это совсем другой шум. Все долго работать не будет. Помпа тоже не работает в это время. Сейчас пойду снимать, значит, ролик. Снял верхнюю крышку. Сейчас боковую. Тут болтик. И вот сюда. Просовываем. И вот этот болтик через дырку в шкив. А потом 3 болтика будет там на 12, по-моему. И запаситесь вот таким магнитиком на всякий случай. Я буду, наверное, сразу придерживать их болтики. Попробовал ремень другой поставить, старый, и у нас скрип оставался. Буду разбирать этот. Делал так-то полчаса, поэтому можно попробовать почистить его просто. Снял крышку, вот, 3 болта, и вон они, 3, раз, 2, и вон он 3. Вот он. Вот и для них нужен магнит, если что. Так. Все, снял. Вот он. 2 снял с магнитом, а 3 верхний вместе с ней выходил. То есть все было элементарно. Так, одной рукой крутил, другой вот так придерживал. Забыл.
Все. А то есть шанс, что он туда может упасть. И тогда хер знает, что будет. Сейчас покажу старую. Первую старую. Что, УАЗик могу нормально показать. Вот таких хожу. С морским, с движком от Мерса, там туда-сюда заряженный нормально. Но недоделанный. Так. Вот этот стоял, вот этот щелкал. Они оба убитые. Вот как съехал. Втулки на них убитые. А это значит, может не значит. Новый я закажу однозначно. В этом вот щель вроде более-менее ровная, который скрипит, а который просто щелкает. Вот он вот такой. Вот. И он как на сужение. Вот тут прям видно, что колеблется, когда натяжка разная, он прям щелкает. А вот почему этот скрипит? Возможно, он вот даже возможно. Может, он этим, хотя нет. Вот он может этим и цепляет, скрипит собака. Сейчас туда тупо солидольчиком мазну и все. Потому что с виду он нормальный, и когда до этого стоял, тоже никаких скрипов, ничего не было. На другом двигателе стоял. Пойду мазать. Помою сначала чуть-чуть, а потом помажу. А еще вот я решил помазать ролик натяжной. Так вот. Помажем. Так прям обильно. Так как нету никакой другой смазки, будем мазать этот. Все равно я заказывать буду новый и ролик, натяжитель с роликом однозначно. Поэтому будем колхозить полный. Опять скажу, все элементарно меняется, поэтому можно не заморачиваться. Так. По сравнению с тем, что было. А смазка фиг знает, какая крановой вообще дал. Ладно. А ролик, моя кресточка. Ролик тоже, но я думаю, зря намазал, а то песок набьется, еще хуже может заскрипеть. А так помыл в солярке, быстро не мыл, а прям сполоснул просто. Потом в масле, маслом облил и чуть-чуть намазал солидолом, может куда-нибудь попадет. Но я думаю, солидол зря лишнее. Хер знает. Все, собрал в обратном порядке еще быстрее. Если будете менять натяжитель с роликом в сборе, то это вообще считанные там минуты, грубо говоря. Вот на бачке там есть пипетка, тоже не пропустите ее. И вот когда будете ставить ролик, я чуть-чуть заморочился. Вот у него дырка есть, и вот эта дырка. Не перепутайте, я пытался к ней прикрутить натяжитель. Все, сейчас буду пробовать заводить. Из ключей для самого прям жира работы, это вот все, что надо: ключик на 14, головка на 10, маленькая головка на 12, магнит, два удлинителя, маленькая трещотка, большая. Это я откручивал натяжитель, а вот это я закручивал.
особо ничего. Ну, естественно, все закручивал маленький, чтобы ничего не свернуть. Пойдем попробуем, заведем. Ага. Да, аккумулятор у меня конченый. Фишка в том, что багажник как-то свет горит. Так, что нам делать? Что нам делать? Сейчас попробую кое-что сделать. Есть у меня аккумулятор, но покажи пол гаража, так как гаража нету своего. Демексит. Попробовал форсунки помыть с того двигателя, хотя их до этого мыл. Вот, в него положил форсунки, правда, на глазах грязь начала прям выходить изнутри. А вот они, форсунки помыты с резинками. А еще для этого, сейчас, ладно, потом сниму, что мне для этого потребовалось. У меня штатный набор есть. Нужны перчатки. Сейчас достану. Все, хотел так попробовать завести. Кабеля у меня такие, у меня есть еще грузовая машина. И они очень необходимы. Попробую. Так придется, хер знает, что делать. Печку выключу. Работает. Не работает. Ничего не испортил. А вот этой штукой я салон чистил. Сначала не понравилось, а потом офигел. Сейчас прогреется, буду слушать, пока не шумит. Но она и до этого, наоборот, так на холодную, когда тихо было. Машинка прогрелась. Сейчас включу погрузочку. Тишина. Пока ничего. Просто ощущение, что там как будто песок был и скрипел. Но теперь зато слышно. Другой. Звук уже опять появляется. Так что вывод один: покупайте новые натяжители, ролики им, и все.